сделана печь у нас в бане. Так вот она выглядит со стороны мойки. Арка сделана, там ручные камушки, они набирают тепло. Бак. Вот тут надо сделать мелкий ремонт. Я попробовала антинагаром намазать. Жду результата. Вот так вот оно все отъело средство. Сейчас смою водой с губкой и буду красить. Буду испытывать грунт эмаль на ржавчину. А вот так выглядит печка наша в парилке. Стены обложены камнем, потому что здесь была вагонка впритык к трубе, и она загорелась, и был пожар. Поэтому обложили все стены вокруг печи камнем. Так печь огородили сеткой и наложили в нее маленькие камушки. Бачок тоже со временем испортился. Надо будет его покрасить. Ну вот, совсем другой вид. Печь шумит, немножко подогреть, чтобы все хорошо просохло. Вот что получилось в итоге. Подсвежали маленькую печку, обновили. Вот, кстати, такая вешалка для кружек была. Ее прикрепили к потолку, и на нее очень удобно вешать вот шапки для парилки.